Гимн России. Музыка Александрова. Слова Игнатия Тихоновича Лапкина. Да встанет из праха, как прежде Россия, под сенью Голгофской Святого Креста. Лишь в этом спасенье и новая сила молитвой исполни по слову Христа. Отбросим гордыню безбожных мечтаний, построить счастливое царство людей без Божьего слова. Все скрыто в тумане, под кровом приятных, но лживых идей, и спросим прощенье и милость у Бога. Постом и молитвой загладим свой грех. Не нужно искать нам чужую дорогу. Пусть солнце любви воссияет для всех. Отбросим гордыню безбожных мечтаний, построить счастливое царство людей без Божьего слова. Все скрыто в тумане, под кровом приятных, но лживых идей. Христа воскресенье над Родиной нашей, и звон колокольный набатом звучит. Что может быть лучше, святее и краше? Довольство и мир, милосердие щит. Отбросим гордыню безбожных мечтаний, построить счастливое царство людей без Божьего слова. Все скрыто в тумане, под кровом приятных, но лживых идей. Отбросим гордыню без Божьих мечтаний, построить счастливое царство людей без Божьего слова. Все скрыто в тумане, под кровом приятных, но лживых идей. Я на конкурс посылал это стихотворение, но его не приняли. Первый раз, когда писали этот гимн, писал Сергей Михалков. И опять он жил 102, что ли, года, Михалков. Один из самых больших лицемеров. Какое бы ни было где гонение на писателей, везде его стояла подпись. Он. Это не Белла Ахмадулина. Везде. Так, тогда он писал, вырастил Сталин. Нас вырастил Сталин на верность народу, на труд и на подвиги нас вдохновил. Славься, Отечество наше свободное, дружба народов, надежный оплот. Что это царство нерушимое, все рухнуло, ничего нет. И здесь точно так же, так было, это поют сегодня, так есть и так будет всегда. Да не будет этого всегда, потому что все кончается во всем мире. И на место одного приходит другое. Братских народов союз вековой. Ну, эти вы видите, что делается в Ингушетии, везде. Страшное дело смотреть. Без Бога-то что можно сделать? И все припоминает, гнали. Прибалтика отошла, и другие все развалились. Развал. Ну, это не знают. Это я вижу слова эти сравнивать. Священная наша держава. Еще она священная. Вот. Любимая наша страна.
не знаю. Бегут тут от могущая воля, великая слава. Какая воля, какая слава. Твое достояние на все времена. Ну да все растащили-то. Достояние. Наше свободное, братских народов, союз вековой. Предками данная мудрость народная. Не Богом, не Библией, а предками данная мудрость народная. Да какая же предками данная мудрость? Народная при том. Люди живут во грехе, Бога не знают, пьянствуют, гуляют, блудят. Нету. Славься, страна, мы гордимся тобой. Плакать надо. От южных морей до полярного края раскинулись наши леса и поля. Одна ты на свете, одна ты такая, хранимая Богом родная земля. Да, такой страны больше нету, чтоб столько земли дать, и так ее загадили. Мы проехали всю страну вдоль и поперек, от севера к югу. С дороги съехать нельзя. Свалка, мировая свалка. Славься, Отечество наше свободное. Что под свободой понимают? Я, допустим, доволен то, что разрешают молиться, проповедовать. Союз вековой. Опять тоже. Широкий простор для мечты и для жизни. Мечта, во-первых, это не христианское слово, всегда отрицательное. Грядущее нам открывает года. Как раз не открывает, и никто не знает, что будет. Нам силу дает наша верность отчизне. Не Бог. Совершенно безбожный текст. Наша свободная, братских народов, союз вековой. Предками данная опять мудрость народ. Предками данная мудрость народная. Какую мудрость предки дали, я ничего не знаю. Я из народа, в народе, ничего этого нету. Я даже сравнить не буду. Слова, которые я написал, вот сейчас Виктор Николаевич Савченко пропел, то он по-настоящему этот текст, ну и здесь это видно. Вот он настоящий текст. И мы, я минутку скажу, мы пели это в лагере Стани на день лагеря 2 августа с детьми, по несколько каждый раз исполняли. Каждый год поем это. Перед российским флагом, триколор. И исполняю этот гимн России. Российский флаг говорить нечего. Российский флаг это особый, единственный за всю мировую историю. Вне национальный, вне конфессиональный, вне временный. Вечный Божий дар. Все на этом. Из Библии сказано. Слава Богу за все. Аллилуйя.